Наш колокол с кровавой хрипотой дал миру шанс исправить все исправки, чтоб тот, кто не выдерживает правды, ушел своей дорогой неземной, чтоб тот, кто не желает доброты и веру окропляет черной кровью, чтобы он не разрушал мосты, воздвигнутые правдой и любовью. Наш колокол с кровавой хрипотой дал миру шанс, он высказался болью, но мир не внял мольбе и в этот раз, как в тот, махнул безжалостной рукою.